Моя Абхазия — это не только горы, долины, леса и реки. Это и море. Черное море. Кто сможет синь морскую взвесить? Кто станет измерять цветок? Абхазию вы дней за 10 пройдете вдоль и поперек. Но хоть мала страна абхазов, не зря о ней в лучах тепла дорога из людских рассказов мир златоустный обошла. Здесь, в долинах, хранящих тайны далекой истории, живут дорогие мне люди. Мне дедушка говорил, что море каждое утро своими тихими волнами умывает подножье гор, а горы гордо всматриваются в морскую синеву, поправляют свои прически, а потом уже с улыбкой встречают восход солнца. А позже слушают песни нартов. Горы слушают песни нартов. Пусть для других все глухо здесь и немо, мне ж слышен скал угрюмых разговор. И без вершин легко несущих небо мне жизни нет. Я вырос среди гор. Знакомьтесь, это мои почтенные старцы. Дедушка Зосим, ему 90 лет. Он рассказывает о героических походах нартов. Могучие витязи жили в давнишние дни, великими нартами их нарекли в старину. Абхазами были они, абхазов они населяли страну. Сколько раз я слушал в детстве о том, как нарт Сосырква стрелой сорвал звезду с неба и людям разжег огонь. Есть что рассказать и Танделу, и его старшему брату Тарашу. Ведь они были участниками событий 100-летней давности. Счастлив тот, кто может все сказать, что за годы на душе скопилось. Кто умеет в жизни увязать мудрость, осуждение и милость. Счастлив, почитаемый людьми, приобретший добрую известность не за силу, а за свет любви, за отвагу и за человечность.
Я познакомлю вас с моей Гундой. Дети ее любят. Ее нельзя не любить. Это она кажется такой строгой, а на самом деле нет девушки, у которой было бы такое нежное сердце. Наши встречи всегда похожи. «Здравствуй, Гунда», — говорю я. «Здравствуй», — отвечает она. «У меня к тебе серьезный разговор», — говорю я. «Я слушаю», — говорит она. Кто, узнав о несчастье, направился в бой, недоступной неведомой горной тропой? Кто отбил у врага земляков, кто вернул их домой на прекрасную землю отчизны родной? Это Ипахия Киагуа, славный герой. А теперь я открою вам свой секрет. Я, Темыр Лошарба, решил жениться по абхазскому старинному обычаю. Это мои друзья. Узнав, что вопрос о свадьбе решен, спешат сообщить радостную весть уважаемым старцам. Это мой дом, построил его прадед моего прадеда. Единственный такой дом во всей Абхазии. Остальные ведь каменные. Мой отец со своим другом Теймуром век прожили вместе. «Как думаешь, к свадьбе все готово?» – спрашивает отец.
ведь много гостей будет. Но не волнуйся, все готово, есть что поесть и что выпить, и песни, отвечает Теймур. Мы времени не теряем. Решили посоветоваться по поводу свадьбы с тетушкой Хилкан. حزنا يقلاقي بحسر يتسرد جمز وبدركن درشنا مزك مز خمس شو سبجة كانت وقت يدير ودا شجاب الشيشة لا رجع. Тетушка недоумевает. Зачем вам знать, как в старину было? На память жалуется, уверяет, что забыла все. Знаю я ее память. Любой из нас, из молодых, позавидует. Хитрит. А потом сдается и рассказывает. В старину, если парень сосватался, он не появляется на виду у старших и перед родными. А то скажут, спешит жить. Абхазцы против ранней женитьбы. Считают, что ранняя женитьба укорачивает жизнь. Друзья решили совсем по-старинному справить мою свадьбу. Я согласен, запомнится на всю жизнь. До свидания, тетя Хилкан, до свидания. До свидания, дети мои, провожает она нас в дорогу. Дай Бог, чтобы вам сопутствовала удача в дороге, а неудачи пусть падут на мою седую голову. Вперед в наступление, пусть беды грозят, не дело мужчин озираться назад. Хоть шаг, но вперед, хоть один, но вперед. Родившийся смерть, а смертный умрет. От нартов отвага в сердцах рождена, а праотец трусости сам сатана. Как сказала тетушка Хилкан, жених теперь не должен появляться среди старейших. Шбзяко. Значит, добрый день. Это мои гонцы. Спорят, кто сообщит старейшим о моей свадьбе и пригласит их от моего имени. Приглашение принято. Значит, я достойный сын своего села.
Первые гости приходят в дом жениха задолго до застолья. Многие еще в пути, они едут из разных уголков Абхазии. Представляете, сколько веселья и радости будет в доме моего отца. Вот увидите, старики любого джигита перескачут, самого ловкого танцора перепляшут. Сегодня будет много выстрелов. В день свадьбы и в день рождения сына абхазцы стреляют. Оповещают о рождении еще одного воина-защитника Родины, певца и сказителя песен и непременно танцора, умеющего стоять на пальцах, только на пальцах. Не зря говорят, истинный абхазец познается в момент его рождения. От его крика должны вздрогнуть горы, и сразу же он должен встать на пальцы. وابزيو شعبات حاسس الشرب خشو ابسلياب شايب خمسة شايطات اقول لك الهم دائما شايطات شخنا برخت كل تاس بيطات نمشي بخزنة كل قطبة بعد جزالة سسفيه هوي فامشي لبيت تحشوه كل كذا هذا بس شيء جاي لا تبزيو تعبوك شوف هذا زايد ابزيو بالزبط زايد بس دقات هو يصير في خمس شيء جاي بس الشعب يجزيل اخواته عند الصوت تعبوك شوف بزالة قد دقات يقتول دروا يقتول دروا فضوك تري نوع يبقوا بزيو كل شيء جاي تعبوك شوف
أباك عم يشير خيرك ولا خير مساء خير مساء خير مساء خير مساء Что за свадьба без танца? И опять наши старики задают тон. Взгляните хоть на Тараша, которому далеко за 100, хоть на веселого и неугомонного Детико или на 105-летнего Теймура. Их много здесь, моих дорогих стариков. Самых молодых на свете. Абхазцы – прирожденные всадники. Каждый джигит готов показать свое мастерство наездника. И даже подняться на коне к невесте на крыльцо. Рок изобилия всегда начинает застолье. Тамада берет слово. В нем и приветствие многочисленным гостям, и призыв к бодрости духа. Кто не рад поддержать такой тост? А рок изобилия по закону переходит от уважаемого к уважаемому. بالله كان جينا في عزيزة
Я хочу поднять тост за народ. Желаю радости и счастья, так говорит друг отца Теймур. У нас, абхазцев, всегда поднимают тост за народы планеты. А теперь здравица за жениха и невесту. Как солнце и луна освещайте мир своей красотой, говорит джигит. Да услышит твой тост, поддерживают все. И обязательный тост его поднимает столетний джигит за родителей жениха и невесты. Пусть их радость приумножится. Еще будет много тостов за всех, кто достоин уважения. Ну а пока, если старики идут в пляс, попробуй их остановить. А мне нельзя танцевать. Так сказала тетушка Хилкан. Но все же я здесь, наблюдаю. Тетушка Хилкан меня бы не похвалила, но друзья мне сочувствуют. Хоть одним взглянуть на Гунду. Встретил тебя, и сразу сердце запело. Слышишь меня, ясноглазая в кофточке белой? Но оглянись же, радость моя. كندا استنبط استنبط انا كنت حبيت في حربات وخشرت كندا يا За нарушение традиций изгнан. И в детстве так бывало. Обидит кто-нибудь, я приходил сюда, чтобы успокоиться. Я помню вечера свои под деревом в кругу семьи. Мы пели песни про героев, про их дела, про их бои, про то, как тетива туга, про то, как смело бьет врага. И долго не смолкала песня у очага, у очага.
тихую поет. Он спокоен, горец старый, нет ни горя, ни забот. И спокойно, горделиво скалы высятся блестя, беззаботны, молчаливы, будто спящее дитя. Настал день прощания с моим селом, с горами. Еду учиться, ведь я будущий морской капитан. Путь мой далек, но я не один, со мной моя Гунда. Со мной эти горы и долины, самые красивые песни и самые молодые и добрые старики.